Друзья, добрый день. Наверное, у многих, прямо у 80% владельцев i3 стучит передняя подвеска. Как это все диагностировать и с чего начать и чем закончить, собственно? Первое, что сделать. Открутите вот эти вот регулировочные пеньки капота, потому что капот, когда закрыт, он барабанит. Второе. Уберите все из вещевого ящика. В вещевом ящике тоже весь скраб, он может барабанить. Собственно, мы это сделали, не помогло. Окей, переходим в колесную арку и смотрим, что может стучать здесь. Здесь может стучать стоечка стабилизатора, либо втулочки стабилизатора. Если стоечка стабилизатора стоит вменяемых денег, меняется легко, то со втулочками стабилизатора у нас есть проблема. Он меняется только в сборе со стабилизатором. Стоимость там 1013, наверное, рублей. Но на самом деле, сколько машин не приезжало, вот стоечки стабилизатора и втулки стабилизатора у всех были живые. То есть на этой машине 110 тысяч пробег, вон, стоечка еще живая. И скажу больше, на автомобилях, на которых стучит подвеска, мы пробовали полностью отключать стабилизатор с двух сторон, вот так вот на стяжечку привязывали и ездили на машине, стук сохраняется. Что может быть еще? Может быть у нас верхний опорный подшипник. Вероятность мала, то есть он стучать в принципе может, конечно, но вряд ли. Нашли стук, в чем проблема? Проблема в стойке. К сожалению, стойка стоит 15 тысяч рублей. Дорогая, ни оригинала практически нет. Есть Бильштейн, который стоит там на 1000 рублей дешевле. Где стучит? Стучит шток, получается, вот в этом месте. Вам надо взять шток и вот так вот его туда-сюда поболтать. То есть в центральном положении шток подразбит. То есть вот, я думаю, вам не видно, не слышно, но оно есть. То есть я сейчас его болтаю туда-сюда. Во-первых, он люфтит, во-вторых, есть небольшой стук. Сейчас попробую показать. Я думаю, все услышали вот этот звук. Ну, вариант один. Менять полностью амортизационную стойку с двух сторон, тогда стук пропадает. Ценник, конечно, не бюджетный, потому что сама стойка 15 тысяч рублей. Если уж делаете, то, возможно, надо и опорный подшипник поменять. Но если не поменять, то хотя бы смазкой новой набить. Если менять, то он 5500 рублей стоит. Плюс сразу же пыльник надо менять. Ну, на этой машине пыльник, как и у любой американки 2014 года, порванный. То есть бюджет на две стороны выйдет, ну, вместе с работами около 50 тысяч рублей. Стук тогда, естественно, пропадет. Ну, вот такая ситуация. То есть стойка абсолютно рабочая. Она вверх-вниз, когда шток дергаешь, он нормально амортизирует, все хорошо. Но в центральном положении есть вот этот вот люфт штока. И вся проблема стука именно в нем. Так что копим деньги и решаем проблему. Думаю, кому-то поможет. С этой стороны еще не разбирал, но я думаю, то же самое. И еще обязательно смотрите, чтобы стойка не была загнута. Много машин приезжают, у которых шток загнут. Ну и самое главное, как диагностировать этот стук без разбора, без снятия колеса, без вывешивания на домкрате или подъемнике. Ну, во-первых, вы слышите его по мелкой неровности, это понятно. Во-вторых, можно сделать очень простую вещь. Один человек за вот это вот место раскачивает машину, а вы просто кладете руку на покрышку, на колесо сверху, и этот стук вы прямо почувствуете. То есть через покрышку будут отдаваться щелчки, стуки такие, вот именно стойка вот так вот постукивает. Потому что после того, как мы заменили на одной из машин амортизационную стойку, стук полностью ушел как по дороге, по езде, так и когда ее ставишь на асфальт, один человек раскачивает, а другой колесо трогает. То есть вот так вот. Надеюсь, будет полезно.